Иду. 30 секунд. Снежинский Влад. 20 секунд. Настя объявляет также. Степанюк Игорь нам говорит всем. До звука сейчас, до побачены. Ждем, маяк, ждем. 7. 6. И луная сирена Об окончании игры 4-2 Остаточный Остаточный рахунок Сегодняшней хоккейной встречи Перемогая команда Тирас Перемогая команда Тирас Уже остаточно И думаем без протестов Мегамол сражался, грав. Влад или них отлично. Работа арбитра также. Но такие Кирос перевагает и без Сергея Швеца. И рукостыскания капитанов команд. И Гравцив. И Гравцив. Валентинович, ваш прогноз был рядом я ж тебе не этот, не как не и орешка сергей видно подустали все-таки потенциал алексея есть и он его игорь я думаю использует уже в следующих играх ну а боротьбу за заветную четверку адриан я думаю все таки через есть шансы есть шансы Святослав, были рядом, да, Святослав? Можно? ну да, шайба есть. Святослав. Тогда было 11 2, сейчас 4. Ну да, тогда было. Олег. То есть две шайбы стабильно забивали. И Марина, Марина сегодня редко играла, а так могла усилить хорошо. Марина, что-то играла, было бы, наверное... Валентинович, вас благодарю за помощь, за поддержку. Так держать. Жду вас на следующих играх также. Не пропускайте. Не, ну я не планирую. По, по морям уже холодно достаточно. Возвращайтесь на дачу и виноград ждем. не лебедь. Голой дупой в холодную воду. Так, достаточно.